И мы лайв. Всем привет, ребята! Сегодня у нас вторая часть воркшопа Саши Беспоясова по верстке. В этой части мы будем заниматься стилями. То есть в первой части мы занимались версткой и писали HTML-код. В этой части мы этот HTML-код разукрасим при помощи стилей. Привет, Саша! Привет. Так, Ну ну что, что? давайте вспомним, на чем мы остановились в прошлый раз. В прошлый раз мы сверстали страницу, и она у нас получилась вот такой. То есть мы не применяли никаких стилей, кроме самых базовых, типа типографики и там, спроса браузерных дефолтных стилей. И все, что вы видите сейчас, это, по сути, просто голый HTML. Ну и, собственно, вот у нас получился такой код. У нас была шапка, как на макете, подвал и главный блок с контентом, в котором было два раздела с выбранными ингредиентами, один, и второй с формой заказа. Собственно, вот сама форма с контролами. Сегодня мы доделаем нашу страницу приложения, чтобы она, собственно, выглядела вот так, как у нас было на прототипе и в макете. Вернемся в браузер и посмотрим, с чего мы можем начать. Ну, проще всего, конечно же, начать с самых простых блоков, пардон за тавтологию. И мы вначале сверстаем шапку, все, что в ней внутри, потом сверстаем подвал, и потом уже потихоньку будем переходить к сложным элементам. Итак, для того, чтобы сверстать шапку, нам нужно перейти в файл со стилями и создать новый импорт. То есть мы договорились в прошлый раз, что каждый блок описываем в отдельном файле, поэтому для шапки мы создадим новый файл и импортируем его. CSS. И дальше внутри вспоминаем, какого класса у нас была шапка. Класс был header. Берем его, идем в файл header.css и объявляем, собственно, новый блок. Как шапка себя ведет? Если мы посмотрим на макет, то будет видно, что шапка залипает. Когда мы скроллим страницу, она остается на месте. Собственно, так же себя ведет и подвал. Как это можно сделать? Ну, первое, что приходит в голову, конечно же, использовать position fixed. Это свойство, которое объявляет фиксированное позиционирование и которое заставляет блок оставаться на месте. Но мы на самом деле можем сделать немножко моднее. Мы можем использовать стики позиционирования, так называемое липкое. Не очень люблю этот перевод, больше люблю говорить стики, потому что, ну, не знаю, липкое как-то не очень звучит. В чем суть позиционирования стики? Когда мы его применяем, блок ведет себя, ну, поначалу, как будто бы это просто обычный блок с относительным позиционированием. Но если мы ему укажем ограничение сверху, ну, например, поставим топ 0, и после этого начнем скроллить страницу, то блок будет залипать там, где он встречает край родительского элемента. В нашем случае родительским элементом будет боди, и когда хедер дойдет до его края, по умолчанию он находится у этого края, он будет залипать. Это, в принципе, то самое поведение, которое нам и требуется. Нам нужно, чтобы шапочка поначалу занимала какое-то место, а потом при прокрутке страницы, чтобы она находилась над остальными элементами. В чем плюс именно стики против fixed? Потому что если мы поставим fixed, то у нас элемент вырвется из потока, и у нас все остальные элементы перестанут видеть соседство с этим элементом. То есть, когда мы применяем fixed, элемент как будто бы исчезает для остальных, и он становится как бы сверху, как бы накладывается, нужно дополнительно задавать поля. Мы этого всего не хотим, мы используем стики. Сейчас стики работают не во всех браузерах. Мы можем посмотреть на Can I Use, где работает Position Sticky, и увидим, что он работает, ну, вот в вечно зеленых, так называемых, браузерах, а в некоторых старых он не работает. Это нужно иметь в виду, но мы пишем приложение для последних телефонов, поэтому нам, в принципе, нет особой разницы, будем мы использовать стики или фикс. Давайте в этот раз используем стики. Мы заметим, что на макете у нас шапка всегда находится поверх других элементов, и так как у нас появятся вот такие блоки, в которых, возможно, будет абсолютное позиционирование, нам сразу нужно предусмотреть, чтобы шапочка была выше по оси Z. За это отвечает Z-индекс, давайте мы его сразу добавим. Пишем Z-индекс 1. Про то, как менеджить Z-индексы, можно сделать целый отдельный ток. Мы сегодня об этом говорить не будем, просто поставим Z-индекс 1 и забудем. Но вообще там есть целые
системы и методологии, о том, как не запутаться в количествах z-индексов на странице. Хорошо, что еще дальше мы можем выделить? Ну, очевидно, мы можем настроить фон и настроить тень, потому что если мы посмотрим на шапку, то у нее будет видно небольшую тень снизу. Давайте выделим на макете, в исходниках макета этот слой, посмотрим, какой фон и какая тень, прямо отсюда их скопируем и перенесем на макет. Пусть у нас будет background white, какая-то тень, и давайте посмотрим, как это повлияло на результат. Хорошо, тень появилась, вот у нас есть какой-то фон, но сейчас мы видим, что логотип влипает. На макете логотип стоит в некотором количестве пикселей от края. Давайте посмотрим, в каком. Примерно около 16. Мы сейчас не будем делать Pixel Perfect, потому что это не то чтобы сложно, это скорее долго и муторно, а у нас всего лишь 1,5 часа, поэтому мы будем верстать примерно. Чтобы сделать Pixel Perfect, можно взять экран, вот этот, сохранить его как картинку, положить поверх, сделать немножко его прозрачным и потом подгонять элементы под положение на макете. Про Pixel Perfect есть разные мнения. Кто-то говорит, что это не нужно, кто-то говорит, что это обязательно надо. Мы этой темы касаться не будем, будем верстать примерно. Итак, у нас здесь примерно 16 пикселей сверху и слева. Мы в шапочке зададим поля. То есть мы не будем задавать маржин для логотипа, мы вместо этого зададим внутреннее поле шапки, чтобы любые элементы отстояли на правильное количество пикселей. И округлим до 15. Вместо того, чтобы делать 16, что не очень ровно, мы возьмем 15. Окей, логотип отстоит от края, все хорошо. Теперь нам осталось застилизовать, собственно, кнопку и сам логотип. Почему я говорю, что нужно застилизовать логотип? Если мы присмотримся, у него есть подчеркивание небольшое. Логотип — это ссылка. Если мы откроем шапку и увидим, что здесь есть ссылка, этот логотип у нас сейчас ссылка, из-за этого у него есть подчеркивание, которое нам хочется убрать. Поэтому давайте сейчас временно переключимся на логотип и подумаем, как его застилизовать. Вернемся в код HTML, увидим, что у логотипа у нас есть два класса — лого и header лого. Как я в прошлый раз говорил, это два класса, которые отвечают за разные роли элемента на странице. Лого отвечает за абстрактный логотип, то есть за тот логотип, который мы можем вставить где угодно на странице или в приложении. Header лого отвечает за тот логотип, который находится исключительно в шапке, то есть он находится в контексте блока header, поэтому у него есть префикс, и он отвечает за такой-то элемент. Куда нам правильно будет написать стили для того, чтобы избавиться от подчеркивания? Скорее всего, в лого, потому что если мы перетащим вот этот блок куда-то еще, весь логотип, то если мы забудем и не напишем в стиле для сброса подчеркивания в класс лого, то у нас это подчеркивание появится потом. Нам, чтобы избавиться от него во всех логотипах, лучше прописать стили внутри класса лого. Поэтому давайте создадим еще один файл logo.css. Там объявим блок лого и напишем текст decoration none. Не забудем его подключить. CSS. И теперь посмотрим на результат. Сейчас подчеркивание должно уйти. Отлично, подчеркивание ушло. Возвращаемся к шапке. На макете видно, что логотип и кнопка, они находятся в разных местах, в разных краях шапки. Проще всего такое сверстать с помощью флекса. Давайте в шапке нашей объявим display flex. Display flex. А для того, чтобы раскидать логотип и кнопку, мы будем использовать justify content. Это свойство, которое управляет тем, как, собственно, нужно распределить контент внутри флекс-контейнера. Мы укажем space between, то есть он должен взять и растащить элементы по разным краям. У justify content есть разные значения, то есть мы можем, например, поставить все по центру, и тогда весь контент будет сосредоточен в центре. Можем распределить ровно оставшееся место, можем распределить его вокруг. В нашем случае достаточно использовать space between. Ну и еще хочется выровнять эти элементы по вертикали. То есть мы их распределили сейчас по горизонтали, и давайте теперь используем свойство align items для того, чтобы определить, выровнять их по центру по вертикали. Хорошо.
Что еще можно сделать? Мы сейчас задали паддинг, который, в принципе, заставляет нашу шапку вырасти до нужного значения по высоте, но так как у нас эта шапка всегда одна и та же, можно, в принципе, указать ей и свойство height. То есть это не обязательно, и в некоторых случаях это даже противопоказано, но нам вполне достаточно и вполне, наверное, будет хорошо задать фиксированную высоту для шапки. Что теперь? Шапка у нас работает, вот мы можем скроллить, вот она перекрывает такие элементы. Осталось застилизовать кнопку внутри. Поэтому давайте сейчас перейдем в index.html, посмотрим, какого класса у нас есть кнопка. И кнопка у нас базового класса button, то есть это блок, который отвечает за все кнопки, и у него есть модификатор логин. Для чего мы это делаем? Если мы посмотрим на макет и перейдем в страницу library, то есть библиотеку компонентов, то мы увидим, что дизайнеры для нас собрали все кнопки, которые могут появляться в этом приложении. И среди этих кнопок у нас вот видно нашу кнопку с логином. Класс button будет описывать какую-то абстрактную кнопку. То есть он будет содержать в себе те стили, которые одинаковы для всех кнопок среди этой библиотеки. А вот модификаторы типа класс button login будут описывать то, что специфично для конкретной кнопки. Ну, там в нашем случае для кнопки логина. Что у нас можно вытащить для всех кнопок? Давайте создадим еще один файл, button CSS. Сразу его подключим в стиле. Button CSS. Саш, можно небольшой вопрос? Да. У тебя блоки вопросов и ответов, они сгруппированы или можно в процессе задавать? Можно в процессе, да. Давай. Вопрос от Германа. Насколько было бы лучшим решением надпись сделать при помощи CSS и HTML? Именно надпись Артем Пицца. В принципе, это можно делать, но я привык все логотипы делать картинкой, потому что логотип — это часть идентики, и не хочется потерять каких-то... Не хочется, чтобы логотип как-то отличался от того, как его задумывали дизайнеры. Дело в том, что шрифты рендерятся по-разному в разных браузерах. Это может быть незаметно, это может быть типа, прям совсем какие-то маленькие детали. Но если, например, шрифт не загрузился и логотип был написан текстом, то это будет проблемой, потому что там какой-нибудь Times вылезет и приехали. Вот. Поэтому я логотипы люблю делать полностью картинкой. Вот. А в целом любой текст лучше делать текстом. Логотип я считаю исключением. Вот. Ну и то есть там, в принципе, может быть не логотип может быть полностью графическим, например, или он может внезапно поменяться с полностью графического на содержащий текст, и он от этого логотипом быть не перестанет. Угу. Да, то есть я считаю, что текст на логотипе — это часть картинки. Не знаю, насколько это правильно, но я всю жизнь так делал. Ну, я согласен, в принципе. Вот. Продолжим. Мы, собственно, сейчас утилизуем кнопки. И что общего для всех кнопок можно сделать? Во-первых, кнопки нужно привести к какому-то базовому отображению. Сейчас они выглядят вот так. Здесь есть какой-то бордер, какой-то фон, какой-то непонятный причем фон. И это все нужно от этого избавиться. Хорошим способом будет задать appearance none, который будет говорить, что мы сами настроим нужное значение, нужное отображение для этой кнопки, но он работает не везде. Это типа свойство, которое специально сделано для того, чтобы контролы сбрасывать у них отображение, но оно не везде работает. Стандарты. Вот, поэтому мы, кроме вот этого appearance none, еще пропишем некоторые базовые значения для бордера и фона. Посмотрим на макет. У нас на макете базовая кнопка, типа самая простая в простейшем случае, она выглядит как-то вот так. То есть это белый фон и какой-то там цвет. Давайте посмотрим на него. Цвет вот такой, ED. Нет, E1, ED. Сходим в тему, посмотрим, есть ли он у нас. Да, такой цвет есть. Вот у нас border color. Давайте его скопируем и пропишем это в кнопке. Напишем border. Посмотрим, сколько там толщина на макете. На макете толщина 1. Так и напишем, 1 пиксель solid. И применим переменную border color. Для бэкграунда напишем white. BG color white. Можно использовать текст, можно использовать RGB.
Если это черный или белый, я иногда использую просто ключевые слова. В остальных случаях коды, а в случае с черным и белым можно использовать ключевые слова. Что еще отсюда можно вытащить? Ну, очевидно, можно стащить размер текста. У базовой кнопки, такая-то базовая кнопка Li, мне кажется, что она немножко побольше. Да, вот базовая кнопка. Она чуть поменьше, чем та, и мы считаем, что это вот она. У нее font size и line height 16:24. Мы помним, что у нас базовое значение шрифта 10 пикселей, поэтому 16 пикселей font size превратятся в 1,6 рем. Давайте напишем font size 1,6 рем. А вот line height значение мы посчитаем. 24 делить на 18, ой, на 16 – это 1,5. Line height 1,5. Что еще можно сделать? У нас у всех кнопок font weight будет равен 800. Саш, можно вопрос? Пока тишина возникла. Почему ты используешь ремы, эмы и прочее, а не пиксели? Хороший вопрос, да. Я в прошлом объяснил, для чего в принципе ремы, а теперь объясню, для чего line height в относительных величинах и font size в относительных величинах. Font size мы используем в относительных величинах для того, чтобы макет был адаптивным. То есть если мы меняем значение шрифта базового, то чтобы вместе с ним росли значения шрифтов других элементов. Это бывает важно, если мы, как вот в случае с VS Code сейчас, увеличиваем текст, увеличиваем размер масштаба. То есть когда мы увеличиваем базовое значение, текст будет увеличиваться во всех элементах, которые используют ремы. То есть если мы бы использовали пиксели, то текст остался бы там сколько? 16 пикселей. И весь макет бы увеличился, а текст остался бы маленьким. Это не то, что нам нужно, когда мы увеличиваем масштаб. Вот. А line height в относительных величинах мы делаем потому, что нам не хочется менять line height вместе, когда мы меняем font size. Типа вот представьте, что у нас кнопка выросла с 1,6 рема до 2,6. Мы это изменили, и все. Нам достаточно было сделать этого. Если бы у нас line height был задан в ремах, типа там, сколько это, 2,4 рема, то нам пришлось бы вместе с font size менять еще и это значение. Потому что, ну, при таком размере шрифта, такой размер строки, это как-то смешно. Нам просто не хватит места для того, чтобы строчку написать. Поэтому line height я беру относительным значением от текущего шрифта, и когда шрифт меняется, вместе с ним меняется высота строки. Ну а font size в ремах для того, чтобы брать его, ну, вычислять его значение от базового значения шрифта на HTML. Возвращаемся к макету и смотрим на то, что еще с кнопок можно вытащить, то, что общее для всех. Ну вот мы стащили настройки шрифта. Что еще можно сделать? Можно вытащить паддинг. У нас здесь текст отстоит от краев на, давайте посмотрим, на где-то 10 и 15 пикселей сверху, снизу и слева, справа. Давайте это тоже перенесем. Скажем, что у кнопок паддинг 10 пикселей, 15 пикселей. И еще можно указать border radius. Он здесь тоже есть. Кнопочки. Border radius здесь указан 16 пикселей. Давайте мы тоже это напишем. Radius 16 пикселей. Посмотрим, как сейчас кнопка выглядит. В целом ничего, но, конечно, она, во-первых, не меняет курсор на палец, хотя хотелось бы. Ну, а во-вторых, текст в ней как бы виден сейчас, а иконка нет. Должно быть наоборот. Давайте вначале починим палец, чтобы вместо курсора стрелочки появлялся палец. Хорошо. С состояниями мы разберемся позже. А сперва мы скроем текст, не просто скроем, а доступно скроем текст и добавим сюда фон. Для того, чтобы доступно скрыть текст, мы используем класс, переключись, пожалуйста, мы используем класс Visually Hidden. Вот этот класс мы сейчас и опишем. Давайте создадим новый файл utilities.css или просто utils.css и там опишем класс Visually Hidden. У меня заготовлена шпаргалка для него, потому что, помнить наизусть я его
не могу. Там довольно много свойств, и эти свойства каждое значит свое. Каждое свойство отвечает за некоторый аспект. Что этот класс делает? Он не скрывает элемент с помощью displayNone, как хотелось бы, ну, то есть как первое, что приходит в голову. Он вместо этого делает элемент как будто бы с нулевым размером. Он не использует нулевые размеры. То есть если бы написали 0, то экранные читалки посчитали бы, что здесь ничего нет, поэтому нам здесь нет смысла искать текст. Он создает такую коробочку элемента, которая вроде как размер имеет физический, но на самом деле ничего на странице, никак на страницу не влияет. На расположение других элементов не влияет, на отображение страницы самой тоже. И, по сути, весь текст, который скрывается внутри этого Visual Hidden класса, или там не текст, а что-то еще, любой элемент, он становится доступным для скринридеров, но невидимым на глаз. И вот если мы сейчас добавим этот новый файл, наши импорты из CSS, и потом посмотрим на то, что получилось в результате, то увидим, что текст не виден. Он все еще доступен. Если мы слушаем страницу, он будет прочитан как кнопка «Войти в аккаунт». Но мы его не видим. И это хорошо, потому что мы, собственно, не хотели его здесь видеть. Вместо него мы хотели увидеть вот эту вот кнопку с иконкой. Давайте сходим в стиле и посмотрим, как она выглядит. А выглядит она вот так. Чем она отличается от обычной базовой кнопки? Во-первых, у нее нет бордера. Во-вторых, у нее есть фон. Мы сейчас эту кнопку и сверстаем. Для таких кнопок, которые отличаются немножко от базовых, мы будем использовать модификаторы. В BEM для этого модификаторы и используются. Модификаторы пишутся через подчеркивание. Ну, это, в принципе, обсуждаемо, но вроде в каноническом BEM они пишутся через подчеркивание. И в модификаторе мы опишем те свойства, которые, собственно, отличаются от базовой кнопки. Что у нас здесь есть? Во-первых, мы сбросим здесь бордер, чтобы кнопка была без рамок. Во-вторых, мы пропишем сюда вот эту вот картинку, как фон. Для того, чтобы ее прописать, нужно ее достать. Давайте пройдем сюда. Icon Account. Вытащим ее. Для этого нужно нажать на экспорт. Вытащим тоже в SVG. Нажмем экспорт. Пока экспортируется, еще один вопрос. Можно ли hover задать общему классу button? Мы этим займемся, да, мы этим займемся. Так, и теперь, когда иконка экспортировалась, мы снова идем в SVG MG и вставим сюда файл с этой иконкой. Опять сэкономили какое-то количество байт. Не очень много, как в прошлый раз, но в целом все еще хорошо. Тоже ее загрузим. Переназовем ее как-нибудь, чтобы было понятнее, например, user icon, и поместим ее... Хорошо, сейчас. Кстати, создатель библиотеки SVG-OMG, на базе которой вот этот инструмент визуально сделан, он у нас в Дискорде сидит. Ого. Угу. Так, сейчас что-то она перетаскивайся, пожалуйста. Да. User icon. Хорошо. Вот мы эту картинку заэкспортировали. Теперь можем заняться, собственно, настройкой фона. Давайте напишем здесь background image, bg-image, и урлом доберемся до картинки, то есть выйдем из текущей папки, войдем в images и напишем user icon svg. Повторение фона мы уже сбросили в прошлый раз, а теперь мы укажем расположение этой картинки. Мы просто поставим ее по центру. Ну и еще, чтобы сэкономить время, я понимаю, что фиксированные размеры для кнопок — это зло. То есть если бы мы делали библиотеку компонентов, нам стоило бы озаботиться вот такими вот
edge-кейсами. То есть когда у нас есть фон, но при этом есть еще и текст, нужно его отодвинуть там, внутренними полями или еще как-нибудь, или картинку SVG-шкой внутри кнопки вставить и все такое. Но мы сэкономим время и просто поставим фиксированные размеры для кнопки. Опять-таки, в продакшене так делать, наверное, не стоит, вот, но в нашем случае это вполне сгодится. Поставим фиксированные размеры, укажем картинку и посмотрим на результат, что у нас тут получается. Вот у нас есть кнопка, и она выглядит нормально. Единственное, чего ей не хватает, это, разумеется, всяких состояний. Давайте посмотрим на макет и увидим, какие состояния здесь есть. Состояния, насколько я могу судить, не одинаковые с базовой кнопкой. То есть вот у нас наведение такое, и здесь тоже. Там есть какая-то тень, есть небольшое изменение фонового цвета. Нажатие тоже такое же, и disable такой же. Поэтому давайте мы накидаем состояний прямо в базовый класс кнопки. Напишем здесь button hover, и посмотрим, какой там цвет при наведении в макете обозначен. Вот у нас есть кнопочка, вот у нее есть какой-то цвет. Посмотрим F9, F9, FB. Посмотрим в тему. Скорее всего, он там тоже есть. Да, вот Interactive Color. Возьмем его и добавим сюда. BG Color. И достаем этот Interactive Color. Ну и кроме этого, там еще появляется тень. Тень мы тоже вытащим и напишем прямо сюда. Опять-таки, тени, скорее всего, тоже можно вынести в тему, но мы этим заниматься не стали в прошлый раз. Вынесли только цвета, значение цветов. Но, опять-таки, с тенями тоже, наверное, можно было так поступить. Саш, вопрос. Лучше паддингами и маржинами делать вместо фикс-размера? Да, там нужно будет, ну, по-хорошему там стоило задать паддинги такие, чтобы появлялся фон, чтобы было видно фон, и чтобы, если появляется текст, то текст отстоял от фона на какое-то расстояние. Опять-таки, можно вместо паддингов использовать прям SVG, типа внутри кнопки положить SVG, скрыть его от скринридеров и настроить отступы между этими элементами, между текстом и между SVG. Здесь уже, кстати, как кому удобнее, там разницы, по-моему, особой нет. Можно SVG, можно картинку. Если с фоном, то да, паддинги. Так, посмотрим, что тут появилось. Собственно, вот у нас есть ховер, все прекрасно, но чего-то не хватает. Мы, когда работаем с страницей, с клавиатуры, у нас появляется outline, но я бы хотел, чтобы вместе с outline появлялся еще и какой-то стиль, как при наведении. Поэтому давайте опишем не только button hover, а и button focus. Теперь перезагрузим, посмотрим, что будет. Вот здесь вместе с outline появляется еще и стиль, который появляется при наведении. Зачем нам, в принципе, вообще думать о фокус-стилях? Потому что если вдруг по какой-то причине у нас появится вот такая вот строчка outline none, то outline пропадет. И для того, чтобы пользователи понимали, на каком элементе они сейчас находятся, им нужно каким-то образом это показать. И обычно я стараюсь просто дублировать стили для ховера в стилях для фокуса. То есть делать такие же стили, и когда я работаю с клавиатурой, я просто вижу, на каком элементе нахожусь, даже если аутлайна нет. Но, конечно, просто сбрасывать аутлайн на кнопках не стоит. Это плохая практика. Лучше его там сохранять. А что еще можно сразу сделать? Ну, можно описать стили кнопки, которая нажата, и сразу описать стили для кнопки, которая заблокирована. Это тоже хорошая практика, поэтому давайте мы сразу все это и опишем. Посмотрим на макет, что у нас здесь происходит, когда кнопка нажата. Фон остается таким же, а вот тень становится внутренней, поэтому тень мы скопируем, напишем сюда, а background color стащим вот отсюда. Саш, еще вопрос. Если отключить стандартный фокус и заменить его своим, норм ли этот подход? Да, если мы отключаем стандартный фокус, нужно обязательно приписать собственный.
То есть кому-то может не нравиться outline, то есть я знаю дизайнеров, которые терпеть не могут эту вот синюю полоску, и они прям требуют отключить ее. Если от вас требуют отключить outline, попросите, чтобы дизайнеры прислали стили для активного состояния, ну, для состояния в фокусе. Потому что если мы просто отключим outline и ничем это не заменим, будет страница, на которой непонятно, где я нахожусь. И это не очень хорошо. Вот. А если мы заменяем outline на что-то дополнительное, то это окей. Посмотрим, как работает активный стиль. Вот мы нажимаем на кнопку, и у нас появляется вот такая вот тень. Внешняя тень пропадает, внутренняя появляется, все хорошо. Ну и последний стиль, который можно для кнопки прописать, это сразу дизейбленное состояние. Это, в принципе, хорошая практика, сразу прописывать дизейбленные кнопки, просто потому что потом на это не нужно будет уделять время, внимание и все такое. Так. У нас есть disabled bg color. Давайте напишем его здесь. Это bg color. Здесь я тоже пользуюсь эмметом, как вы могли заметить. То есть я не пишу свойства полностью, потому что это отнимает время, и мы ленивые, ну, в смысле, люди ленивые, и хочется писать мало, поэтому я просто пользуюсь сокращениями. Например, если я пишу color, я могу по привычке, по старинке просто взять и написать свойство color, оно короткое. А вот всякие background color, background image лучше просто по первым буквам набирать. Emmet умный, он понимает, какое свойство мы имеем в виду, и потом просто нажимать Tab. Так, хорошо, мы задали стили для дизейбленной кнопки. Ну еще хорошим, наверное, тоном будет сюда написать курсор, скажем, not allowed, просто чтобы было понятно, что нажать нельзя. Так, хорошо. С кнопкой мы закончили. Посмотрим, как сейчас выглядит шапка. Выглядит нормально. Вот у нас есть логотип, идет на главную. Вот есть кнопка, которая никаких форм не отправляет, потому что это type button, все хорошо. И теперь мы можем заняться нижней частью. У нас снизу кнопка тоже уже застилизовалась, но не совсем так, как этого требует макет. Вот мы видим, что здесь кнопочка у нас зеленая. Сейчас мы застилизуем футер и вернемся к стилизации кнопки. Вернемся в HTML, свернем форму. Посмотрим, какого класса у нас подвал. Подвал с классом footer. Копируем этот класс, создаем новый CSS-файл. Footer CSS. Объявляем там класс footer и думаем, что нам сюда нужно добавить. Ну, опять-таки, footer ведет себя как шапка, только он залипает не сверху, а снизу. Поэтому position стики. И вот там 0. После этого, разумеется, тоже нужно задать какой-то паддинг. Давайте я предлагаю такой же сделать, как у шапки, просто чтобы не тратить много времени на сверху с макетом. Background color white, ну и тень. Тень уже возьмем из исходников. Ох, как тормозит все. Ох. Так, тень. Забираем, вставляем. Добавляем сам файл в импорты. Style CSS. Импорт. Footer CSS. Закроем лишние файлы стилей, с которыми мы уже не работаем. Оставим только те, с которыми работаем. Посмотрим, как преобразовался футер. Отлично, он залипает, он тоже находится выше всех элементов. Здесь, в принципе, можно за индекс не указывать, потому что этот блок находится в доме после всех остальных элементов. То есть в дереве элементов он находится последним. И поэтому, в принципе, по умолчанию он будет находиться поверх них. Но если хочется, то для консистентности вместе с шапкой можно тоже указать индекс 1. Хорошо. Кнопка в футере. Что у нас в этой кнопке отличается от уже той кнопки, которая отрендерилась? На макете кнопка, во-первых, зеленая, у нее нет никаких рамок, и у нее белый цвет текста. И если мы посмотрим в library, то увидим, что здесь стили для таких кнопок тоже уже прописаны. И я предлагаю взять отсюда все эти стили и перенести. Что у нас отличается? Фон.
Давайте посмотрим, какой здесь цвет. Посмотрим нашу тему и стащим отсюда этот цвет. Вот у нас есть Accent Color. Идем в файл с кнопками и пропишем модификатор, скажем, button primary, пускай будет, потому что зеленая кнопка похожа на call to action, пускай она будет главной кнопкой, назовем ее primary. Border. Background color. Такой. И еще цвет текста белый. Посмотрим. Хорошо, работает. Но вот ховер у него, конечно, не такой, как нам бы хотелось. Поэтому нам нужно будет еще прописать цвет фона для этого модификатора во всех возможных вариациях. В ховере. Все. И еще в нажатом состоянии. Цвет фона у него в этом состоянии чуть-чуть темнее. Я его тоже вынес заранее в тему. Вот он называется Accent Dim Color. Возьмем его, добавим сюда. И посмотрим, как теперь кнопка ведет себя сейчас. Она ведет себя хорошо. У нее появляется тень. Тень мы не прописывали. Обратите внимание, она наследуется от базового класса. То есть вот у нас есть button, у него при наведении появляется тень. И именно эту тень мы, собственно, не трогаем, она просто остается как была. А все стили, которые нам нужно будет переписать, мы переписали. Единственное, чего не хватает, это растянуть кнопку на всю ширину. Для того, чтобы это сделать, можно придумать два способа. Либо написать какой-нибудь модификатор button white, типа широкая, либо использовать еще один утилитарный класс. Я вангую, что нам, возможно, в будущем пригодится растягивать элементы на всю ширину не только в кнопках. Поэтому давайте создадим утилитарный класс, скажем, u100, и пропишем width 100%. Это не очень по канонам BEM, типа такое название, наверное. Но в целом я не считаю, что нам обязательно прям следовать BEM вот с точностью. И этот класс мы тоже сюда добавим. Саш, какая мнемоника у U100? Почему U? Utility. То есть можно, в принципе, назвать как угодно. То есть, там, например, width 100 или как-нибудь еще. Можно вообще в томарный CSS удариться и написать v100, типа как пишут же в каком-нибудь Tailwind, прости господи, или где-то еще, типа v100 или там еще как-нибудь. То есть в целом название здесь не важно. Важно, что это утилитарный класс, который отвечает только за ширину на 100%. Вот. Как мы его назовем, это типа на ваш вкус. Вот. Я обычно использую div, потому что утилита небольшая. Вот. Сейчас у нас на кнопке три класса. Первый отвечает за базовое отображение кнопки, второй за зеленость и белый цвет текста, а третий за ширину. Посмотрим, как это сработало. Сработало хорошо. Вот у нас есть кнопка. При нажатии она тоже меняет внешнюю тень на внутреннюю и выглядит хорошо. Теперь, собственно, эту кнопочку мы с ней закончили. Можно переходить к следующим блокам. Какие блоки у нас на очереди? На очереди главный блок с контентом. Закроем все лишнее. Футер можно закрыть. Кнопки можно закрыть, они тоже не понадобятся. Так. И развернем блок с текстом, посмотрим, какой у него класс. Класс у него main. Единственное, что здесь нам нужно, это задать отступы с левого и с правого края. Потому что сейчас, если мы обратим внимание на верстку, увидим, что текст влипает, и нам бы хотелось его немножко отодвинуть. Вообще весь контент, который внутри главного блока, отодвинуть. Создаем новый файл стилей, main.css, добавим сюда класс main, сразу подключим его в стиле, import main.css. И как мы можем это написать? Вообще, в принципе, мы можем написать padding 0, 15 пикселей. И тогда это сработает. Но я предлагаю использовать логические свойства. Написать padding inline 15 пикселей. Что такое inline?
Inline обозначает направление, в котором мы выбираем те отступы, которые применить. Если блок направления – это направление сверху вниз, ну, по умолчанию, то inline направление – это направление справа налево, пардон, слева направо. То есть в языках типа русского, которые идут слева, это направление слева направо. И padding inline, вообще, в принципе, логические свойства, они уже работают даже в Safari, то есть можно пользоваться. Они не работают в Safari на iOS пока, но скоро будут. Но в целом можно их уже использовать. А почему вообще, в принципе, использовать логические свойства? Дело в том, что если мы используем padding 0.15 пикселей, то мы сбрасываем верхний паддинг. И если у нас у этого блока уже были какие-то паддинги, которые были навешаны наверх, то таким образом мы их сбросим. И это не всегда типа полезно. Можно, конечно, написать просто padding left 15, padding right 15, но это две строчки кода вместо одной. Поэтому лучше использовать логические свойства. Хорошо. Мы здесь задали отступы, внутренние поля. Дальше, что мы можем сделать, это приступить к конструктору. В конструкторе у нас что нужно будет сделать? Во-первых, нам нужно будет добавить поднос и расположить его внутри блока так, чтобы он был похож на макет. Во-вторых, все вот эти вот ингредиенты нужно будет спозиционировать, чтобы они находились в правильном месте и чтобы они выглядели так, как, собственно, на макете. Кроме этого, нам нужно будет избавиться от дефолтных стилей вот этого списка, потому что они здесь не нужны. Ну и дальше посмотрим, как это все пойдет. Первым делом давайте вытащим поднос. Он у нас есть на странице Assets. Вот, достанем его. Пускай будет 2х, в принципе, не страшно. И сразу пойдем в compress.png. Возьмем plate, загрузим его сюда, подождем какое-то время. Посмотрим рекламу ботинок. Обязательно, да. Загрузим картинку обратно. Вот у нас есть plate min. И его мы сейчас перетащим вот сюда, картинки. Возьмем plate min, поставим его сюда, уберем postfix min, потому что он нам здесь нафиг не нужен. И пускай это будет просто plate. Дальше мы идем в код и смотрим, какой класс у нас на конструкторе. Класс у нас называется showcase, поэтому мы так и назовем новый CSS-файл, showcase CSS, и здесь объявим этот самый блок. Что нам здесь нужно будет? Мы не хотим, точнее как, мы хотим, чтобы этот блок всегда был как минимум по размеру равен вот этому подносу. Потому что на макете без подноса пицца как бы не может быть. Ну и если пицца будет маленькая, то нам хотелось бы, чтобы поднос не обрезался вот тут. Пока в браузерах не появился aspect ratio, это специальное свойство, которое задает, как это называется-то, забыл. Соотношение сторон. Отношение сторон, да. Пока в браузерах не появилось это свойство, пока оно не работает, мы можем пользоваться старым наглым трюком с паддинг-топом. Что мы делаем? Мы говорим паддинг-топ 90%, и это значит, что размер этого блока будет как минимум по высоте 90% от ширины. Я понимаю, что это сложно, но давайте посмотрим, как это будет работать. Сейчас мы подключим сюда новый файл. Showcase. Вернемся сюда, посмотрим на блок с классом Showcase и увидим, что здесь есть вот такая вот большая зеленая бандурина. Это внутреннее поле. Паддинги обозначаются зеленым цветом. И внутреннее поле сверху равно 90% от ширины этого блока. То есть сколько блок по ширине занимает 291 пиксель, паддинг сверху будет 90% от этого значения. Казалось бы, а что это паддинг топ у нас считается в процентах от ширины? Это такая особенность. Дело в том, что по умолчанию у нас высота не может быть фиксированной, потому что поток элементов идет сверху вниз, и мы не знаем высоту заранее. Поэтому паддинги, даже паддинги сверху и снизу, они считаются от процентов по ширине. И для чего нам это нужно, казалось бы? Типа у нас же вот все элементы просто сдвинулись.
А нужно нам это для того, чтобы все элементы потом позиционировать абсолютно внутри этого блока. Но сперва мы укажем картинку, то есть тот самый поднос, ради которого все это и затеивается. Plate PNG. Что нам еще нужно? Ground size. Мы хотим, чтобы у нас поднос всегда был полностью виден, поэтому указываем contain. И background position. Пускай он будет находиться по центру. Сейчас поднос будет немножко смещен. Вот он здесь находится. Но это только потому, что весь блок у нас по высоте 997 пикселей. Как только мы начнем позиционировать ингредиенты, поднос отсюда перейдет сюда. Собственно, давайте этим и займемся. Пишем showcase components, то есть класс списка, в котором находятся все элементы. Во-первых, position relative, чтобы все пункты списка позиционировались внутри него абсолютно. И укажем showcase component. Для него мы напишем position absolute, left 0 и еще right 0. Бабах. Все наши компоненты, которые находятся внутри, вот эти вот, они стали абсолютными, и поэтому вырвались из потока, и поэтому они не влияют на то, как соседние элементы располагаются относительно них. То есть они как бы находятся чуть-чуть выше. И поэтому поднос стал ровно по центру этого блока, и сейчас весь блок занимает вот такое вот расстояние. Все, казалось бы, хорошо, но у нас вот эти штуки, они где-то не там находятся, нам нужно обратно перевести. Да и плюс здесь маркеры остались, поэтому давайте мы это тоже все будем чинить сейчас. Первым делом избавимся от маркеров, это самое простое. Showcase components, LI, list style none. Да, я знаю, что на теги в BEM нельзя, но камон. Проверяем. Хорошо, мы избавились от маркеров списка, теперь нам можно настроить расположение картин. Первым делом мы хотим подвинуть блок выше, чтобы он не был вот тут. Мы хотим, чтобы список картинок начинался здесь, поэтому в первую очередь мы отодвинем его наверх. Минус 90%. А еще, чтобы сразу учесть вот этот вот небольшой отступ с краю, чтобы все было как на макете, чтобы картиночки позиционировались не относительно вот этого края, а относительно края, где заканчивается тесто, мы сразу зададим отступ этому блоку еще и справа тоже. Так как мы блок двигаем наверх, нам нужно, чтобы следующие за ним элементы двигались вниз на такое же количество, такое же расстояние. Поэтому здесь мы укажем 90%. Ну и слева нам вот не нужен, поэтому сбрасываем его. Что это получится? У нас картинки сдвинулись вверх, потому что сам список сдвинулся вверх. При этом все, что ниже, осталось на месте. Если мы сейчас, например, здесь уберем этот отступ, то увидим, что блоки, следующие за списком, они подвинулись вверх. Потому что мы сам список двигали на 90% вверх. Сбросим это обратно и увидим, что теперь все выглядит хорошо. Сами картиночки при этом, они занимают все пространство в нашем списке, в нашем пункте списка. И единственное, что нам сейчас осталось, это, во-первых, убрать лишние стили у тега фигур, если они есть. А во-вторых, расположить картинки так, чтобы они не были похожи на какую-то кучу ингредиентов, сваленную в стопку, а чтобы они были похожи на пиццу. Это мы будем делать марджинами. Что нам нужно сделать? Во-первых, каждая картинка будет по ширине равна 100% от текущего блока. А дальше добавим каждому из ингредиентов модификатор, который будет отображать, что в этом блоке находится. Здесь у нас будет тесто, здесь у нас будет сыр, здесь у нас будут овощи.
Обратите внимание на то, как у нас класс называется. Showcase – это контекст блока, в котором находится элемент. Component – это, собственно, элемент, в который мы описываем. И Vegetables – это модификатор, который описывает, что именно за компонент мы описываем. И теперь, когда у нас есть такие классы, мы можем написать Showcase Component do отступ 4% с каждой стороны. У сыра cheese 7% с каждой стороны. Ну и у vegetables, вроде не описался, 10% с каждой стороны. Когда мы эти стили применим, то увидим, что картинки встали автоматически так, чтобы занимать именно то расположение, которое нам нужно, чтобы они занимали. Почему мы задавали, в принципе, все отступы у этих пунктов списка в процентах? Мы хотим, чтобы наш конструктор вел себя хорошо на разных ширинах экрана. И если мы сейчас будем менять телефоны, типа iPhone 8, iPhone 8 Plus, iPhone SE, то отступы будут подстраиваться под размер этого самого конструктора. То есть ширина будет уменьшаться или увеличиваться, маржин, то есть процент отступа тоже, соответственно, будет уменьшаться или увеличиваться, и таким образом мы будем адаптивно подстраивать отступы. Именно поэтому мы указывали все в процентах. Можно конструктор сделать фиксированным и указать все в пикселях, но тогда при большом телефоне он будет занимать какое-то маленькое место на экране. Мы же используем проценты, чтобы все было адаптивненько, красивенько и чтобы были большие сочные картинки. Так, что дальше? Мы сверстали конструктор. Причем заметьте, что когда мы добавили Visual Hidden, у нас и заголовок стал доступно спрятан, и подписи для картинок тоже доступно спрятаны. При этом семантика страницы все еще работает, а выглядит верстка как на макете. Следующее, что мы будем верстать, это форма заказа. Давайте откроем вот этот экран. И в форме заказа первое, что нам нужно будет сделать, это застилизовать заголовок, подпись и вот этот список. Потому что сейчас они выглядят просто как типа заголовок, какой-то текст, большие отступы слишком, список застилизованный. Давайте мы его сейчас это все поправим. Первым делом создадим новый файл с классом order CSS, с названием order CSS, и сразу его добавим. Лишнее все закроем, откроем order и объявим блок order. Добавим паддинги, которые, как нам кажется, похожи на макет. Опять-таки, в продакшене мы бы просто взяли и рассчитали действительное расстояние. То есть посмотрели бы, сколько от этого блока до ближайшего предыдущего блока. И эти расстояния бы переносили. Сейчас мы пытаемся сэкономить время и просто подбираем те, которые похожи. Пускай здесь паддинг будет один рем сверху снизу. Для всех блоков, которые идут дальше, типа вот этот order title, order label, order ingredients, мы зададим тоже одинаковые отступы, чтобы было похоже что-то на вертикальный ритм. Title, label, order ingredients. Margin 0,2, рема 0. Опять-таки, просто берем наобум пока что. Вот. А в продакшене мы бы это все делали с выверенными значениями. Что дальше нам бросается в глаза? Список. Его нужно расположить по горизонтали в одну линию и убрать маркеры и добавить разделители между вот этими пунктами. Давайте это, собственно, и сделаем. Опишем order ingredients и order ingredients пункт списка. Уберем в начале list style и еще уберем все лишние стили типа паддингов, для того, чтобы они не отображались как просто пункты. Хорошо. Теперь нам это все нужно выстроить в линию, а проще всего это сделать опять-таки с флексом. Давайте напишем display flex и посмотрим, к чему это приведет. Отлично. Текст выстроился, но понятно, что здесь не хватает каких-то отступов и разделителей. А для того, чтобы эти отступы и разделители сделать, мы напишем псевдоэлемент. Скажем, автор,
которого внутри контента будет находиться mid.dot, так называемый. Я его тоже в шпаргалку себе добавил. Добавим его сюда. Mid.dot. Еще контент с одной Т, а не с двумя. И какие-то отступы. Margin 0. Ну и пускай будет пиксель. Здесь не особо важно. Выглядит хорошо, но здесь у нас есть mid.dot еще и в конце. А на макете такого нет. Чтобы его убрать, мы можем указать, что нам нужно не каждый выбирать ингредиент, а не последний. Not last child. Вот это вот все, что я сейчас написал, это называется псевдокласс. А вот это псевдоэлемент. Разница в том, что псевдокласс, он как бы делает выборку, а псевдоэлемент создает или выбирает конкретный элемент. Вот. В псевдоклассе мы описали, что нам нужно выбрать все элементы с классом orderIngredient, но не последний. И для них добавить псевдоэлемент автор, в котором, собственно, написать mid.dot. Вот сейчас все хорошо. У нас есть разделители. Список похож на то, что выглядит на макете, и мы можем теперь приступать к разделению блоков с контролами. Что первое, что можно сделать? Мы помним, что у нас есть специальный класс OrderGroup, который разделяет эти группы друг от друга каким-то отступом. Давайте его и застилизуем в первую очередь. У нас есть OrderGroup. И у него есть некоторый отступ. Опять-таки, сейчас мы делаем это с потолка берем значения, но в продакшене мы выбрали их с макета. А еще на макете мы видим, что вот эти вот два поля, две группы полей, они находятся в одной группе и находятся рядом друг с другом. Сейчас у нас такого не происходит, и надо это починить. Что можно сделать? Мы опять можем использовать флексы, чтобы раскидать их по краям. Давайте посмотрим, как это можно сделать. Откроем HTML-файл, выберем нужную группу и добавим ей модификатор limited. И опишем, что у таких групп, которые ограничены, во-первых, будет displayFlex, а во-вторых, max width 300 пикселей и justify content space between. А в каком смысле они limited, в каком смысле они ограничены? А вот я сейчас как раз хочу показать. Зачем мы их ограничиваем по ширине? Дело в том, что если мы будем открывать сайт на большом экране, типа iPhone 8 Plus, то когда мы не будем ограничивать вот эту группу, сейчас открою ее, если мы уберем Max Width, то это будет выглядеть как-то, странновато. Типа я не думаю, что мы в макете хотели, чтобы вот эти вот две группы полей были разнесены по разным концам экрана. Скорее всего, они просто находятся рядом, и у них есть какой-то отступ между ними. И Limited отвечает именно за постановку вот этих вот групп рядом друг с другом, и при этом, чтобы они не расползались на весь экран. Поэтому Limited. Опять-таки, нейминг может быть другим, можно выбрать другой модификатор. Можно вообще разделить вот эти свойства, типа за max width, чтобы отвечал один модификатор, а вот за это, чтобы отвечал другой модификатор. Типа как угодно. CSS можно использовать по-разному, и в том числе и для расширяемых компонентов. Вот, поэтому мы здесь просто совместили все в одном, но можно было разделить на несколько. Хорошо, у нас есть какой-то набор из полей, которые теперь нужно будет сейчас нам с вами застилизовать, чтобы они тоже были похожи на макет. В первую очередь мы будем стилизовать сами филдсеты, потому что вот это вот, эти рамки, вот это расположение легенды, это как-то совсем не похоже на макет, и мы сейчас добавим новый файл. Пусть он называется fieldset, собственно, как называется класс для групп полей. Объявим этот блок и сбросим все лишнее. Вот там есть border, надо его убрать, там есть margin, тоже надо убрать, там есть padding, тоже убрать. На всякий случай display блок, потому что в каких-то браузерах fieldset может отображаться странно. Ну, еще min width
тоже 0. Это тоже особенность некоторых браузеров у элемента field-set. Мы это все сбрасываем для того, чтобы у нас, не забудем подключить. Саша, а где смотреть такие особенности браузеров, чтобы знать, что нужно сбрасывать? Вот тут сложно сказать, потому что я сейчас точно ссылку не вспомню. Если я ее найду, я ее добавлю в материалы к презентации, там будет в конце ссылки. А так вообще я эти шишки собирал опытом просто. Типа я 10 лет верстаю и повидал всякое. Под IE7 верстал когда-то, и типа просто где-то в памяти там в закромах лежит, что вот здесь может что-то пойти не так, нужно сбросить такой-то стиль. Вот. Возможно, что-то из этого уже не актуально, кстати. Это просто инерция. Но если я найду ссылку с этим, то обязательно добавлю. А пока, можно сказать, поверьте на слово. Так, посмотрим, к чему это привело. У нас убрался бордер, убрались лишние стили, лишние паддинги, марджины. Нам теперь нужно разместить легенду правильно, потому что сейчас она все еще стоит не совсем там, где надо. Пишем field set title. Именно такой класс у нас был у легенды. Добавим небольшой отступ снизу, чтобы она отталкивала группу полей чуть-чуть подальше от себя. Уберем паддинг. И что еще? Какой там font size у нее? Font size у нее inspect. Смотрим. Font size 14, font weight 600, line height 20. Давайте все это скопируем. А потом переведем font size в ремы. 1.4 рем. А вот 20 пикселей поделим на 14, чтобы получить 1.42, 1.43 скорее даже. Line height. И теперь посмотрим, как это выглядит. Угу. Выглядит нормально, но, по-моему, у легенд есть немножко другой отличающийся цвет. Да, так и есть. Посмотрим в тему. Выберем, как этот цвет называется. А, нет, это main color. Окей, тогда можно его оставить и не париться. Он поменяется по каскаду. Хорошо, вот мы, собственно, сделали легенды. Это уже, в принципе, больше похоже на макет, чем то, что было до этого. Но, разумеется, нам нужно застилизовать еще сами контролы тоже. Контролы у нас описаны с помощью класса радио. И давайте теперь приступим к стилизации радио. Класс радио. Ну, первым делом давайте сбросим стили списка. У нас там было list style, марджины 0, паддинги тоже 0. И дальше можно описывать, собственно, сами вот эти вот группы полей. Давайте в этот раз расположим их в горизонтальную линию не флексом, а гридом. Просто для разнообразия. Типа, чё нет. Напишем display grid. Вот. И для того, чтобы их расположить не в колонку по умолчанию, как это делается, а в ряд, мы напишем grid autoflow column. Тогда... ну да, подключить забыл, конечно. Добавим сюда еще импорт радио CSS. И тогда мы увидим, что у нас вот эти вот пункты списка, они выстроились в ряд. Все потому, что мы сюда применили display grid и поставили autoflow, чтобы он располагал это все типа, в одну колонку. Очевидно, что нам здесь не хватает небольших отступов между этими пунктами списка, поэтому мы напишем радио, поэтому мы напишем gap, сколько там. Хотя на самом деле здесь gap можно обойтись без гэпа, мы просто застилизуем сами пункты. Да, застилизуем сами пункты. Давайте к этому и приступим. Напишем радио label. Здесь что нам нужно будет сделать? Смотреть, какой паддинг у
текста, ну, примерно 3.10. Так что так и напишем. Padding 3 пикселя, 10 пикселей. Еще посмотреть нужно на размер шрифта. Шрифт здесь вот такой. Заберем его. Font weight пока отключим, потому что это для выделенного пункта. Все остальное у нас распространяется на все пункты списка. Указываем 1.4 рема, line height 20 на 14, по-моему, 1.43, да, 1.43. Окей. И еще нам нужен будет здесь дисплей-блок, потому что без дисплей-блок у нас не применится padding. По умолчанию лейбл у нас класс применяется к спану, насколько я помню. Да. И по умолчанию span это inline элемент, и к нему паддинги применяться не будут. Нам нужно сделать его блочным. После этого они начнут применяться. Что еще нужно сделать? Ну, по-хорошему сказать курсор pointer, потому что это интерактивный элемент, чтобы на него можно было нажать, мы это покажем. Вот. И еще есть border radius. Border radius. Посмотрим, какой здесь. 10 пикселей. Radius 10 пикселей. Хорошо. К чему это привело? Смотрим на результат. У нас вот так вот сейчас выглядят наши пункты списка. Понятно, что нам нужно будет доступно скрыть чекбоксы. Давайте это тоже сделаем. Напишем радио input. И я сейчас вставлю код, который заранее приготовил. Вот здесь эта часть CSS, это то же самое, что просто visually hidden. То есть мы как бы дублируем сюда этот самый код из вот этого класса. Почему именно дублировать? Почему бы не просто применить класс visually hidden на тех самых инпутах? Можно сделать, можно скомпозировать разные классы, но если мы стараемся сделать переиспользуемый компонент, то хотелось бы, чтобы он не зависел от каких-то посторонних классов дополнительных. Хотелось бы, чтобы он был сам по себе типа компонент. Вот я его добавляю, он сам работает без остальных каких-то других классов. Visually Hidden мы обычно применяем на каких-то элементах типа заголовков, каких-то элементах типа подписей, которые нужно скрыть. Знаете, таких внезапных элементах. А вот если есть какой-то систематический контроль, типа вот этого инпута, то лучше прямо здесь прописать всю вот эту вот портянку со стилями, которые его доступно скрывают. Здесь же мы сбрасываем appearance, потому что это control, а мы хотим его застилизовать сами. И потом, если вдруг мы уберем visually hidden в какой-то момент, то нам бы хотелось, чтобы оно себя вело нормально. И еще тот самый баг, о котором я вчера говорил, если мы вот именно сейчас, вот здесь, внутри грида не добавим input left 0, то у нас появится горизонтальная прокрутка на странице. Мы доверстаем, и я потом покажу. Сейчас пока что это, по-моему, не починено. Может быть, они починились с тех пор, как я последний раз верстал, но пока что нам нужно добавлять left 0, чтобы инпуты не занимали лишнего места и не выталкивали как бы страницу за края вьюпорта. Сложно объяснить, потому что я сам не понимаю, как этот баг работает, видимо, потому что это баг. Вот. Сейчас проверим, что инпуты скрылись. Хорошо, да, инпуты действительно скрылись. Что нам нужно дальше сделать? Дальше нам нужно застилизовать подложку для этого контрола. Вот у нас есть такой вот цвет, и мы хотим, чтобы этот цвет был внутри контрола. Мы можем применить его на, скажем, нашем списке, потому что это, в принципе, нормальное место. Это будет body color. Посмотрим в теме. Какой-то цвет. Это Interactive Color. Возьмем его. Добавим сюда его через var. Там же можно заметить, что здесь
есть небольшой отступ внутренний, где-то в 2 пикселя примерно. Давайте его тоже добавим. 2 пикселя. И еще там border radius тоже есть. Border radius в этот раз 12 пикселей. 12 пикселей. Ну и еще по-хорошему стоит запретить выделение, потому что это контрол, на него будут жамкать, скорее всего, пользователи будут входить по нему мышкой, ну, типа неаккуратно жамкнув, увидя мышь куда-то, они могут случайно выделить текст. Мы не хотим, чтобы там текст выделялся. К тому же вот на этом контроле будет прокрутка, и там нам точно не нужно выделение, потому что оно будет мешать. Собственно, поэтому мы убираем пользовательское выделение. Ну и еще. Сейчас я проставлю with content. Что это значит? Я говорю, что блок, вот этот список с пунктами, по ширине должен занимать столько, сколько у него занимают все пункты списка в их самом вытянутом расположении. То есть если у нас есть какой-то соус, который, скажем, занимает 2 строчки, то я хочу, чтобы он занимал 1 строчку и увеличивал с собой ширину конечного блока. Зачем мне это нужно? Мы таким образом сделаем блок, который будет прокручиваться. То есть вот этот блок, он будет крутить не страницу таким вот образом, он будет прокручиваться внутри viewport. К этому мы еще перейдем скоро. Пока что мы просто вытягиваем все пункты внутри. Собственно, max content — это значение для свойства with, которое появилось недавно, и оно, по-моему, может работать еще не везде. Ну-ка. Max content. Работает, ну, так себе, но в целом, раз мы верстаем по стильным модным технологиям, то почему бы не использовать его? Итак, мы, значит, сделали список, пункты списка, и теперь нам каким-то образом нужно застилизовать активный пункт, выделенный пункт, вот это вот. Что мы можем сделать? Раз мы специально использовали стандартные HTML-контролы, а именно инпуты, мы можем сделать так, чтобы эти инпуты влияли на стили следующих элементов, то есть спанов. И для того, чтобы указать, что после отчекнутого инпута, то есть активного инпута, следующий лейбл, чтобы был вот с такими стилями, мы используем оператор плюс. Да, это не по BM абсолютно, но это возможность сделать дополнительную динамику без скриптов и без обработки сервером. Поэтому мы можем написать таким образом. Что там в этих стилях находится? Ну, во-первых, там белый цвет фона, а еще там есть какая-то тень. Поэтому давайте тоже ее возьмем. Background color GC white. Какая-то тень, тоже ее добавим. А дальше мы можем заметить, что здесь шрифт жирнее. То есть здесь вот он 600, а вот тут он обычный. И если мы просто для активного добавим font weight, скажем, 600, то оно как бы сработает, но при переключении будет прыгать противно. Типа вот мы переключаем, и весь вот список туда-сюда елозит. Это такое себе. Для того, чтобы это решить, есть несколько способов. Во-первых, мы можем вместо font weight использовать text shadow. Text shadow, скажем, там 0.01 гема, и пускай будет по нулям дальше. Это сделает текст жирнее, то есть, да, вот видно, и при этом ничего не прыгает. Но если присмотреться, там будут такие зарубины на тексте, которые не очень приятно смотреть на них. Поэтому что отображение сломалось? Что такое? Так, сейчас я предлагаю просто убрать вот эту вот эмуляцию телефона, чтобы Safari не баговал сильно, и продолжить вот в таком виде. Если просто присмотреться к тексту, который становится якобы жирным, то там будут такие зарубины, которые не очень приятно на них смотреть. Поэтому можно поэкспериментировать с text shadow, либо можно использовать настоящую жирность, но при этом
утащить немножко буквы друг к другу ближе. Ну, скажем, там минус 0,01 ема. Понятно, что вот это значение будет меняться от шрифта к шрифту. Понятно, что оно будет меняться от фонт-сайза к фонт-сайзу, возможно. Но так мы можем действительно типа, сделать нормальную жирность настоящую, которая не будет прыгать. Ну и значение, если подобрать правильно. Я предлагаю пока вот это закомментировать, а текст Shadow включить. Но на самом деле можно использовать что то, что то. И там будет ссылка в конце в презентации, где предлагают еще несколько способов, как эту проблему решать, потому что она типа до сих пор не решена, и нет единого типа, решения настоящего такого консенсуса по этому вопросу. Ну, вот. Ссылка на разные способы это решить будет в конце. Ну и что еще? Нам нужно посмотреть, как это работает с клавиатурой, потому что, типа, вот мы можем ходить здесь, а дальше что-то нифига не видно. Вот эти чекбоксы видно, а вот эти радиокнопки не видно. И это надо починить. Давайте вернемся сюда, напишем radio input и пропишем hover плюс radio label. То есть, когда мы наводим и когда мы находимся в фокусе, мы пропишем, что мы пропишем. Но в макете на самом деле здесь что-то ничего нет. Поэтому, в принципе, если в макете ничего нет, то мы открываем Skype, Slack, Telegram, пишем дизайнеру, спрашиваем, что делать, а в это время придумываем какие-нибудь стили для себя сами. То есть мы как бы делаем placeholder, который потом поменяем. Пускай это будет какая-то тень небольшая с акцентным цветом, которую потом мы заменим на те стили, которые дизайнер нам даст. Просто чтобы не забыть о том, что есть фокус, и чтобы мы могли пользоваться этим всем с клавиатуры. Вот так оно работает прекрасно. Мы сюда добавляем какие-то стили собственного приготовления, а потом эти стили мы заменим. Поэтому напишем to-do, replace those from the design. Хорошо. Теперь, собственно, нужно решить вот эту проблему и добавить сюда прокруточку, чтобы вот этот грид не расширял страницу, а чтобы он был внутри какого-то прокручиваемого компонента. Если мы сейчас откроем HTML, то мы увидим, что у нас уже есть специальный класс для этого. Где он там? Вот, выберите source, и здесь у нас есть класс scroll. То есть у нас есть внутри филдсета, внутри блока fieldset элемент content, и он одновременно является дополнительно еще и блоком scroll. Это называется, наверное, называется композиция стилей. То есть мы на одном элементе сочетаем одновременно роль элемента в каком-то блоке и одновременно роль блока независимого, который можно как-то использовать в других местах тоже. Это то же самое, что мы делали с логотипом. Мы типа совмещали несколько ролей на одном элементе. Здесь та же самая история. Нам нужно создать класс scroller, поэтому создаем новый файл. И чтобы не забыть, сразу добавим его файл scroller CSS. И что здесь нужно прописать? В первую очередь саму прокрутку overflow x автор. То есть если внутренности выскакивают за край, чтобы оно прокручивалось. Если нет, то чтобы никакой прокрутки не было. А еще backit overflow scrolling touch, чтобы на телефонах вот эта вот прокручиваемая область, она прокручивалась с инерцией. Потому что по умолчанию она прокручивается только до того места, куда мы пальцем подвинули. А нужно, чтобы она крутилась типа, как настоящая прокрутка. Поэтому overflow scrolling touch. Опять-таки запрещаем выделение user select none. User select none. Я проставляю руками вот эти префиксы, потому что у нас нет post-CSS. Вот. А так бы он этим сам занимался. Саш, тут комментарий от Германа, что это называется миксин и в BEM. О, да, точно, действительно. Как я мог это слово забыть? Конечно. Спасибо за внимательность. Так. Давайте здесь прибавим масштаб. Нет, оно масштаб 0. Так.
Сейчас настрою аккаунт, чтобы было нормально. Так. Собственно, вот прокрутка у нас появилась, и это хорошо. Но нам не хочется видеть вот эту вот огромную, которая занимает половину вообще всей прокручиваемой области, полосу прокрутки. Поэтому давайте ее тоже уберем. Для этого мы напишем скроллер и доберемся до псевдоэлемента WebKit scrollbar. Да, по-моему, напишем display none. Здесь можно скрыть его дисплеем вообще без проблем. И пускай, да, он ушел. Теперь вот мы можем выделять и крутить элементы здесь. Что дальше? Дальше смотрим на макет, видим чекбоксы. Чекбоксы здесь непростые. У нас, во-первых, есть сам чекбокс, а есть, во-вторых, компонент ingredient. То есть у нас есть компонент, который сам по себе как бы работает как чекбокс, и еще сочетает в себе внутри чекбокса какие-то другие стили. В нашем случае картинки и еще подписи. Я предлагаю сперва начать с чекбокса, а потом уже застилизовать какой-то ингредиент и расширить эти стили на все остальные ингредиенты. Создадим новый файл, назовем checkbox.css. Сразу пойдем в style, добавим его сюда. Checkbox.css. И что мы там хотим сделать? Во-первых, проверить разметочку, чтобы посмотреть, действительно она нам будет полезной или нет. Мотаем к чекбоксам, видим, что здесь у нас, где у нас чекбокс? Лейбл у нас с классом checkbox. Это хорошо, потому что даже если мы не используем никаких дополнительных картинок, как на макете, типа чтобы если картинок этих вдруг нет, и подпись всего лишь в виде текста, то чтобы все это все еще работало. То есть когда мы нажимаем на текст, чтобы у нас чекался чекбокс и отчекивался обратно. Поэтому то, что класс checkbox на лейбле, это окей, хорошо. Сам чекбокс у нас с классом checkbox input, это тоже хорошо, потому что мы будем использовать его для выборки следующего спана за ним. И у спана checkbox box. То есть это то, что будет отрисовывать саму, собственно, дизайнерскую картинку. Все хорошо, нас разметка устраивает, можем переходить к стилю. Checkbox. И первое, что нужно сделать, это, опять-таки, указать position relative, чтобы инпуты не ломали layout при прокрутке. Ну, дальше user select none, это control, поэтому давайте уберем. WebKit, user select тоже none. Ну и курсор point. Базовая гигиена для контроля. Дальше опять прячем инпуты. Доступно. И опять-таки можно совместить класс Visual Hidden, можно написать все эти стили здесь. Я предпочитаю написать их здесь, потому что это компонент. Дальше нужно указать стили для индикатора, для вот этого индикатора. По умолчанию этот чекбокс, когда он не выделен, он выглядит вот так. И здесь у нас что? Здесь у нас белый фон и вот такой вот бордер шириной в 2 пикселя. Где у нас тема? Это у нас border color. Окей, возьмем его и напишем checkbox box. Во-первых, дисплей-блок, чтобы на нем сработали размеры, которые мы зададим позже. Потом border, 2 пикселя, solid и тот цвет, который мы вытащили с макета. Посмотрим на размеры. Размеры здесь у нас у контрола 20 на 20, и еще у него есть border радиус 4 пикселя. Давайте все перенесем. 20 или 24? Ну-ка. Control 20 на 20. 20 пикселей. Height. Тоже 20 пикселей. И border радиус 4 пикселя. Посмотрим, к чему это привело. У нас чекбоксики появились вот такие, но мы помним, что первый был выделен, а здесь у нас стиль пока никак это не отображает. Поэтому мы пойдем в стиле и напишем checkbox input
После чекнутого чекбокса нам нужно выделить чекбокс и прописать ему следующее. Во-первых, нужно указать фоновый цвет, вот такой, а во-вторых, фоновую картинку. Эту картинку нам нужно достать. Давайте, собственно, ее сейчас достанем. Экспорт в виде SVG. Сохраним. Опять-таки, мы обязательно пошли бы в SVG OMGs, оптимизировали эту картинку и все такое, но у нас уже время поджимает, поэтому делать мы этого, конечно, сейчас не будем. Мы это просто возьмем, вытащим эту картинку, достанем положим ее сюда, назовем, скажем, тик SVG, ну, потому что это галочка, и добавим ее в фон. Итак, у нас должен быть фоновый цвет, BG Color, Accent Color, и еще Background Image. Images, тик SVG. Мы его хотим позиционировать по центру, BG Position Center. В принципе, этого должно быть достаточно. Еще фоновый, такой же, как фоновый цвет, нужно сделать цвет бордера, иначе у нас бордер останется таким же, а это не круто. Давайте тоже напишем border color, accent color. Border color, accent color. Смотрим сюда. Вот те, которые были зачекнуты, они теперь выглядят вот так. И мы, кстати, теперь без скриптов можем использовать эти самые чекбоксы в том виде, в котором их задумывал дизайнер. Или задумывала. Теперь что еще нужно сделать? Вспомнить, что есть клавиатура. Типа вот мы можем чекнуть его пробелом, но мы не видим, где мы находимся. Это нужно поправить. Возвращаемся сюда, указываем, что чекбокс и чекбокс-бокс. То есть, когда мы наводим на весь чекбокс, то у нас должны появиться такие стили на коробочке, которые отвечают за отрисовку. И при этом, когда у нас есть input в состоянии фокуса, после него чекбокс-бокс тоже должен обладать какими-то такими стилями. Ну и еще чекбокс, чек-фокус тоже таким. Чего мы хотим добиться? Ну, вообще, по-хорошему, наверное, стоило бы выделить его каким-то дополнительным цветом. Но сейчас мы добавим пока что просто акцент color. Посмотрим, как это работает. Чек. Вот, есть работа с клавиатурой, есть, наведение работает, в принципе, окей. Понятно, что это все, опять-таки, нужно брать из макета, смотреть, какие есть стили, вот они есть. Ага, здесь только чекнутый и не чекнутый. Если стиля нет, мы идем к дизайнеру, спрашиваем, а что там с фокусом, что там с наведением и так далее. Если их нет, то выдумываем от себя, потом ставим галочку, ставим себе отметку, что to do replace, и потом заменить их. А до тех пор, пока их нет, мы придумываем стили для фокуса самостоятельно. Хорошо. Мы сделали чекбоксы, но у нас кроме чекбоксов есть еще ингредиент. И это последний компонент, который мы сегодня заверстаем, и уже будет, в принципе, страница готова. Что нам здесь нужно сделать? Во-первых, нужно настроить картинки. Мы их сделаем с помощью спрайта, потому что контентную картинку здесь сделать бессмысленно, потому что подпись, она вот здесь есть. Мы ничего не сможем добавить альтернативным текстом к этой картинке, потому что это моцарелла, да, это чеддер, это дурблю. Здесь особо добавить больше нечего. Здесь главное, что моцарелла стоит 29 рублей, а это все в тексте уже есть, поэтому мы это все сделаем просто фоном. И для того, чтобы вот эти картинки не таскать по одной, мы их все сделаем с помощью спрайта. Тут я бы сделал отступление, потому что ассеты у нас получаются с сервера, то есть у нас могут добавляться новые ингредиенты, и сейчас мы делаем их при помощи спрайта, но в принципе их можно сделать и с помощью картинки. Просто в данном случае нам не было смысла, ну, как Саша объяснил, не было смысла морочиться с добавлением альтернативного тега и дополнительно пояснять, о чем эта картинка. Поэтому можно и спрайтом. Да, это правда. Если есть ограничения с какого-нибудь сервера, то, в принципе, можно это делать и картинками.
Но если вам не лень, и если у вас есть возможность, можно эти картинки еще и на сервере тоже в спрайт объединять и потом писать стили. Ну, короче, это отдельная тема вообще полностью. Мы в этом воркшопе сделаем просто их топпингами, в смысле, спрайтом. Добавим сюда картинку со всеми топпингами, которые есть. Вот мы ее достали из макета. И здесь есть все топпинги, которые вообще могут быть. Что такое спрайт? Представьте себе, что у нас вот здесь, вот тут такое окошечко с элементом. То есть элемент размером там 100 на 100, и у него видно сейчас только вот эту вот часть с, по-моему, это курица, с курицей. Спрайт – это такая технология, когда мы берем фоновую картинку и двигаем ее так, чтобы в окошечке элемента была конкретная часть картинки. И если нам нужна моцарелла, мы двигаем картинку вот так. Если нам нужны там, томаты, мы двигаем картинку вот так. И таким образом мы перечисляем все возможные топпинги, добавляем модификаторы, в которых описано положение картинки, и после этого, собственно, применяем нужные модификаторы, и они будут вот, перемещать картинку относительно окошка элемента. Собственно, давайте этим и займемся. У нас вот эти ингредиенты написаны с помощью класса ingredient. Вот он класс ingredient, поэтому давайте так и напишем в CSS. Добавим ingredient CSS, объявим вот ingredient и сразу добавим его еще в стиле. Ingredient CSS. Так, что внутри ингредиента? Посмотрим еще раз на макет. У нас вот эти вот блочки, они будут сделаны с помощью псевдоэлемента. И этот псевдоэлемент будет находиться, будет абсолютно позиционирован внутри вот этого блока с ингредиентом. Поэтому нам, чтобы моцарелла стояла на том месте, в котором она есть, нужно немножко подвинуть, то есть ее оттолкнуть от края. Это делается с помощью паддинга, поэтому так и напишем. Паддинг 70 пикселей и по краям по 12 пикселей. 70 пикселей я взял с потолка. Опять-таки здесь нам нужно было выбрать это все значение точно. То есть вот так вычислить значение от края до моцареллы и посчитать, сколько там будет пикселей. Я примерно на глаз взял, сделал вывод, что это 70. Просто опять-таки, чтобы не тратить время. Если паддинги, то нам нужно применить дисплей-блок, потому что класс ingredient находится на элементе label. А label — это инлайновый элемент, и опять-таки паддинги не сработают, поэтому нужен дисплей-блок. А еще position relative, потому что у него будут псевдоэлементы, которые позиционируются внутри него. Что еще? Еще background color white, потому что здесь так написано и нарисовано. А еще у него есть небольшая тень. Тень мы опять-таки стащим с макета, прямо вот так. А еще там есть border radius. Сколько? 12 пикселей. Radius 12 пикселей. Опять-таки можно сразу тащить font size. Font size здесь 14 и line height 20. А вот цвет другой. Цвет у нас вот такой. Посмотрим в теме, что это за цвет. Это dark color. Вот его мы заберем. Напишем color, dark color, font size. Size 14 пикселей, то есть 1,4 рема. А line height там был 20 на 14, 1,43. Да. Line height 1,43. Отлично. Цвет мы обозначили, line height тоже. Осталось указать курсор поинтер, потому что это control. Посмотрим, что это сейчас, как это выглядит. Ну, понятно, что у нас эти блоки пока что растягиваются на всю ширину, мы это поправим. Но для того, чтобы указать им, какую конкретно ширину занимать, нам нужно привести в порядок вот этот вот список, где у нас. Вот этот список. То есть убрать, опять-таки, маркеры, сделать так, чтобы не было лишних отступов, и вытащить, то есть вытянуть пункты списка внутри этого блока. Здесь мы тоже, наверное, используем grid, поэтому
CSS. Сразу пишем класс ingredients. Ой. И внутри описываем первым делом. Сбрасываем стили списка. Style none. Ingredients. И еще тоже паддинги, лишние марджины выбираем. 0, маржин 0. А дальше для ингредиентов описываем раскладку. Здесь будет display grid. Окей. Опять-таки grid after flow column, чтобы они втягивались по горизонтали. И еще теперь мы укажем grid template, grid after columns. Где-то. Вот. After columns. Max 33%, 115 пикселей. Что это значит? Мы говорим, что колонки, которые внутри этого грида будут находиться, они должны занимать 33% от ширины. Но если 33% меньше, чем 115 пикселей, то 115 пикселей. Мы как бы говорим, что выбери, пожалуйста, большее значение из вот этих двух предложенных. И размножь это на все колонки, которые будут внутри. Это значит, что теперь, если нам повезет, и мы добавим ingredients CSS в стиле, ingredients CSS, что теперь у нас вот эти вот колоночки должны быть да. Они теперь располагаются вот в таком порядке. Те колонки, которые не видно, они скрываются за скроллером, потому что мы добавили класс скроллер на все field-set контент, которые этого требуют. И колоночки внутри занимают 33% от ширины родителя, то есть 33% от списка. Но если мы будем уменьшать размер, то они в какой-то момент начнут не влезать. Не могу уменьшить сильнее, но, короче, они в какой-то момент перестанут быть больше, чем 115 пикселей и остановятся. И в этот момент они будут занимать всегда 115 пикселей. То есть мы как бы задаем ограничения. Причем мы задаем эти ограничения без всяких медиавыражений. И это работает просто потому, что есть функция max. Опять-таки, can I use max в CSS? Max min, max plumb, они работают в зеленых браузерах, но в Edge даже в 18-м они типа не работают. С этим нужно быть аккуратными, но мы верстаем по новейшим технологиям, поэтому можно себе позволить. Что дальше? Вот в этот раз нам действительно нужен гэп между вот этими вот колоночками. То есть сейчас они у нас стоят вровень друг другу, они занимают все место, и между ними нет никаких отступов, а нам нужно, чтобы они были друг от друга, находились на расстоянии. Поэтому пишем гэп и сколько там, 15 пикселей, например. Теперь они стоят друг от друга вот на 15 пикселей. Между ними появился такой зазор. Можно обратить внимание, что у нас вот здесь скроллер режет тени, и нам бы не хотелось, чтобы скроллер тени резал. Поэтому давайте вернемся к скроллеру и сделаем небольшой хак. Почему он режет тени? Потому что у него есть overflow X, который говорит, что вот по горизонтали ты там типа скроль, а вот по вертикали все, что не влезает, он обрезает. Поэтому, чтобы с этим как-то справляться и чтобы тени типа работали нормально, нам можно сделать небольшую кастелизацию. Мы напишем что? Мы сделаем отступ в минус 15 пикселей с каждой стороны. Но при этом мы с каждой стороны добавим внутренних полей по 15 пикселей. К чему это приведет? Мы, во-первых, тень будем видеть, а во-вторых, блоки перестанут обрезаться по краям. То есть мы как бы оттащили скроллер на 15 пикселей в каждую сторону. То есть теперь у нас видна тень, но при этом, чтобы не ломался layout, чтобы блоки не залезали туда, куда не следует, мы их обратно с помощью паддинга подвинули. И в итоге у нас теперь тени видно, но блоки стоят на том же самом месте, где стояли до этого. Здесь вот есть небольшая проблема с тем, что блок, последний блок упирается в край. Это можно исправить с помощью псевдоэлемента для скроллера, но сейчас мы этим заниматься не будем, потому что времени не хватает.
Но здесь можно указать тудушку. To-do, fix, the last element. Ну и потом это починить. Дальше. На чем мы остановились в прошлый раз? Собственно, мы делали ингредиенты, список ингредиентов. Со списком мы покончили, теперь нужно сами ингредиенты каким-то образом сделать. Давайте посмотрим в первую очередь на то, чем он отличается сейчас. Переключусь на макет, пожалуйста. Так. Item. Почему-то у меня не сработает сейчас. Ingredients, автоколумс. Ну да. Я сейчас пытаюсь исследовать, почему у меня не сработал max для ширины вот этих колонок. Хотя вроде как должен был. Автоколумс максимально 33%, либо... ну да, конечно. Max. Min 33%, 115 пикселей, чтобы... Да, конечно. То есть я что хотел сделать, чтобы на маленьких экранах это занимало типа 33%, а на больших, чтобы они не растягивалось на огромное количество пикселей, мы это ограничим. Пускай это будет выглядеть, 150 многовато, 40 будет в самый раз. Вот, теперь выглядит более-менее опрятно. Хорошо, продолжим делать сами ингредиенты. Что у нас дальше по плану? Нам нужно застилизовать цену, застилизовать название и застилизовать вот эти вот обводки, еще сами картинки сделать. Цену мы сейчас прям так и напишем. Ingredient title. Отвисни, пожалуйста. Title. Display блок для того, чтобы он переносился на следующую строку. Margin 0,05 пикселей. Ingredient price. Font weight там был... Font weight какой? Обычный, поэтому можно, в принципе, его не трогать. И еще ingredient, то есть тот блок, в котором находится цена и чекбокс. Мы видим, что они разнесены по разным краям. Опять-таки, проще всего это сделать с помощью displayFlex, justify content, space between. Посмотрим, как это повлияло на верстку. Увидим, что да, действительно, у нас цена соскочила. У цены при этом еще есть чуть-чуть большая жирность и чуть-чуть больший размер шрифта. Давайте это тоже перенесем. Ingredient price, font size 1.6 рем, 24 на 16, это, по-моему, 1,5, да. Line height 1,5. И font weight 600. Смотрим. Работает. Окей. Теперь осталось сделать что? У нас вот этот блок, который выделен, у него есть обводочка. В целом это можно сделать без скриптов и без дополнительных классов, но это все выглядит довольно коряво и не очень красиво, в общем, в разметке получается код. Поэтому давайте мы просто создадим дополнительный модификатор, скажем, ingredient selected, который будет в себе описывать, собственно, border color, accent color. Он не применился, потому что у нас, собственно, нет никакого бордера пока. Вернемся в ингредиент, напишем border 2 пикселя. По умолчанию он будет тоже белым, а вот когда он будет selected, мы, собственно, его увидим в виде зеленого. Так, добавим selected.
selected, order, ingredient и проверим. Да, теперь у тех, которые, собственно, выделены, есть зеленая обводка. Если мы отключим какой-то чекбокс внутри, зеленая обводка не пропадет, потому что у нас не меняется класс. Это нужно будет обрабатывать скриптами, но только потому, что без скриптов это сделать можно, но это коряво. Вот, я решил, что здесь лучше не городить какого-то непонятного кода, а добавить просто модификатор. Типа для примера, чтобы это было видно нагляднее. Но опять-таки это можно сделать без скриптов. Разметка, правда, будет довольно противно выглядеть. Так, что дальше? Вспоминаем про клавиатуру. Tab. Не видно ничего. Где он, почему, как. Типа чекбокс это да, видно, но вот сами ингредиенты никак на так не реагируют. Давайте это тоже менять. Ingredient. И сейчас мы можем использовать не фокус, потому что лейбл сам в фокусе не бывает. Мы можем использовать фокус within, потому что элемент, который находится в фокусе, это input, а input находится внутри блока с классом ingredient. И вот фокус within как раз отвечает за выборку элементов, внутри которых есть сфокусированное что-то. И в нашем случае это будет input. Поэтому давайте мы здесь просто добавим border color и укажем какой-нибудь par decorative color, или как там у нас в теме он называется? Adornment color, да. Возвращаемся в ингредиент, ждем, пока откроется страница, Adornment color, и поехали. Теперь, если я хожу табом по ингредиенту, то видно, на каком ингредиенте я сосредоточился. Вот это уже типа другое дело. Да, вот я могу ходить, все окей, выделять какие-то чекбоксы, и все хорошо. Что дальше? Дальше нужно, собственно, застилизовать самое последнее — картинки. И, как я говорил, картинки мы будем делать с помощью псевдоэлемента before. Давайте добавим ingredient before. И что нам нужно сделать, чтобы этот псевдоэлемент появился? Добавить контент. Даже если у нас контента внутри никакого нет, нам нужно указать контент с пустой строкой. Просто потому что без указания контента псевдоэлемент before или after не появится. Еще мы укажем display-блок, потому что нам нужно указать размеры, собственно, сами размеры. Это будет 100 пикселей и ширина, высота. Опять-таки в продакшене все это берем с макета. Возможно, это будут какие-то адаптивные размеры, типа в процентах. Здесь мы просто зафиксируем все, чтобы это работало быстро, чтобы сейчас уже скоро закончить. Дальше мы добавляем background image, image, и указываем, что это images, toppings, png. Еще указываем background size. Здесь нам стоит указать именно тот размер картинки, который у нас в этой картинке есть, а именно 104 пикселя. На какое-то значение нам не важно. Нам важно, чтобы пропорции картинки сохранялись, и чтобы у нее был истинный размер. У нее ширина 104 пикселя, поэтому мы так и напишем 104 пикселя, либо просто 104 пикселя, потому что когда мы указываем лишь одно число, это влияет лишь на размер картинки по ширине. Еще background position, но не просто background position, а по горизонтали. Мы укажем центр, чтобы картинка центрировалась внутри блока по горизонтали, а вот положение по вертикали мы будем уже регулировать в каждом отдельном модификаторе. Еще, кроме этого, мы укажем top-15, чтобы картинка правильно находилась внутри блока, потому что мы видим, что она немножко вылезает, и мы ее тоже сдвинем наверх. Ну и дальше left 0, right 0, margin after. Для чего left 0 и right 0? Я хочу, чтобы картинка центрировалась. Я хочу, чтобы, если она занимает, если это вдруг какие-то процентные величины, чтобы она центрировалась нормально. И дальше position absolute. Ну и теперь посмотрим на то, что у нас получилось. Появился ли этот псевдоэлемент вообще? Появился, да. Посмотрим, где он находится, как располагается. И да, располагается он нормально. Единственное, что сейчас у него выглядит не очень хорошо положение картинки. Давайте мы подберем первую руками.
ingredient моцарелла. И у него background position y. Пускай будет, скажем, 910 пикселей, например. Перезагрузим, посмотрим. Мы немножко ошиблись. Наведем фокусный элемент и будем менять это значение до тех пор, пока нам не понравится. Ну, скажем, ну вот где-то 895, в принципе, вроде нормально. Давайте его запишем. 895 пикселей. Для всех остальных ингредиентов у нас тоже прописаны разные модификаторы. Вот ингредиент cheddar, ингредиент dark blue и так далее. Я их руками делать не буду. Я их стащу из своего проекта. Ну, типа, я перенесу их потом сюда все. Здесь будет такая батарея из необходимых модификаторов, и потом дам доступ к GitHub, можно будет посмотреть, потыкаться и развернуть там у себя проект, запустить в браузере и так далее. Но чтобы сейчас время не терять, мы не будем руками подбирать каждый из какого-то там огромного количества вот этих топпингов. Смотрели примерно одно, мы остальные сделаем уже после. Еще что здесь нужно обязательно починить, это title у выделенного ингредиента должен быть жирным. Поэтому мы напишем ingredient selected, ingredient title, font weight 600. Ну и на этом, собственно, мы можем закончить верстку, потому что приложение, которое мы хотели сверстать, у нас получилось сверстать. Собственно, тот самый прототип, который мы изначально планировали, появился тут. Понятно, что здесь нужны будут дальше, нужна будет дальше работа со скриптами, либо там привязка к приложению на React, либо там привязка к какому-то серверу. Но в любом случае сейчас эта форма в каком-то виде уже работает, и ее можно отправлять. Так что верстка, в принципе, здесь уже закончена. Супер, Саш, спасибо огромное. Очень крутой получился воркшоп. Респект. Супер, супер круто. У нас есть несколько вопросов. Накопилось как раз более общего плана, которые сейчас было бы хорошо обсудить. Первый вопрос. Каково твое мнение о Tailwind? Если не сложно, открой, пожалуйста, страницу Tailwind как предмет обсуждения. Что ты о нем думаешь и предпочитаешь ли ты его или что-то другое использовать любишь? Во-первых, я ни разу не смотрел на Tailwind прям пристально, типа под микроскопом. Я просто знаю, что у него есть какие-то там типа классы, которые похожи на атомарный CSS, но говорят, что это не атомарный CSS. Я особо, честно говоря, не знаю, в чем его суть, не знаю, как им пользоваться, потому что ни разу на нем не верстал. Вот. То есть, если я сейчас правильно вижу, то здесь типа классы, которые мы прописываем, они потом преобразовываются в какой-то CSS-бандл, то есть сами складываются в какую-то CSS-портянку и идут в продакшн, а классы остаются нормальными, вроде как. Я это вижу реально как атомарный CSS просто. То есть вместо того, чтобы писать стили в стилях, я пишу их вот в разметке здесь. Не знаю, ну можно, наверное. То есть мы же как-то CSS в JS пишем, типа почему бы не CSS в HTML писать, но это мне напоминает очень сильно этот самый style tag, который как-то не очень крутой. Вот. Но опять-таки я им не пользовался, поэтому хейт от меня, наверное, нужно делить на 100. То есть хейт все-таки есть? Ну, не знаю, вот когда я смотрю на типа заглавную страницу и вижу это, я такой, ага, ну это атомарный CSS. Типа, меня очень сложно сейчас переубедить, потому что первое впечатление — это именно Atomic. Я такой, типа, ну окей, я пробовал Atomic, мне не зашло. Почему Tailwind должен зайти, я хз. Собственно, поэтому я его и не пробовал. А я правильно понимаю, что ты, получается, предпочитаешь более семантический стиль верстки, когда у нас по смыслу мы называем классы CSS? Да, я люблю делать классы в CSS компонентными. Ну, типа, вот мы сейчас сделали какие-нибудь контролы, например, радиогруппы, да, и у нас есть блок радио, у нас есть там элементы внутри этого блока, которые находятся в контексте одного понятного конкретного элемента. Вот и этот элемент, я сразу вижу, где он закончится, я могу его взять прямо в разметке, перетащить в другое место, и он будет работать. Это компонент.
Опять-таки, если мы используем CSS в JS, то там можно их называть как угодно. Просто я убираю префиксы, и то же самое получается. Типа вот блок радио, блок item, блок label и так далее. Вот. Если мы не работаем с CSS в JS, то у нас есть каскад, надо о нем помнить, и поэтому я просто использую BEM как средство борьбы с каскадом. Вот. А так, да, семантика, компонентность, это больше как-то мне импонирует, чем просто накидать стилей в классы, а потом как-то типа... Ну, то есть, не знаю, это очень похоже на верстку таблицами. Слушай, еще вопрос есть про поддержку новых функций, новых атрибутов CSS в браузерах. Вопрос более конкретный, я просто его решил немножко расширить. Спрашивал Герман, как получать информацию о том, как скоро будет, например, поддержка Gap for Flex? Ну, в принципе, если знаешь, как для других, то, в принципе, где бы ты это искал? Следил бы за тем, когда появится поддержка. Это, типа, первоисточник — это спеки. То есть... Открой, пожалуйста, страницу, если не сложно. Да? CSS VG или как-то оно там, CSS Working Group, что-то такое. Вот тут CSS VG Work. Нет, не ошибки CSS, просто CSS VG Work. Собственно, здесь всякие есть спеки, которые рассказывают о том, какие модули, когда появятся и все такое. Но вообще поддержка браузерами появляется не сразу со спеками, поэтому первоисточник для меня в этом плане — это CanIUse. Ну, типа вот хочу я заиспользовать Clamp, да, на проекте у себя там где-нибудь, и вижу, что он вот используется почти везде, но iOS там какой-то 11-13 его не то чтобы сильно поддерживает, ну, там, с оговоркой. Я такой думаю, а вот типа могу я использовать Clamp или нет? Если нет, то ну окей, придется использовать что-то другое, там, верстку переначать или что-то по-другому сделать. Или тот же, например, Gap для флексов. Gap Property for Flexbox. Вот он пишет, что это здесь уже работает, у Safari в Technology Preview есть, все типа классно, можно использовать. А у каких-то браузеров нет. И, собственно, на основе CanIUse я и думаю, у нас поддержка позволяет использовать это свойство или еще нет. Типа мы поддерживаем 11 IE или нет. Если поддерживаем, то, ну, сорян, никаких гэпов во флексе, придется как-то костылить. Слушай, Саш, знаешь ли ты какие-нибудь, может быть, каналы в Телеграме или какие-то еще способы отслеживать, какие выходят новые технологии в браузерах, чтобы быть в курсе? Может быть, на какой-то репозиторий в GitHub можно подписаться? Ну, первое, что в голову приходит веб-стандарты, наверное, потому что там часто про верстку пишут. Еще репозиторий. Единственное, что у меня при слове репозиторий и спека в голове всплывает, это TC39, но это скрипты, там ECMAScript. А про CSS я что-то фиг знает. То есть, серьезно, единственное место, откуда я узнаю про новые CSS-штуки, это, кажется, телеграм-канал веб-стандартов. И еще ForWeb. Они тоже иногда про верстку что-то постят. А больше я, оказывается, ничего не читаю. Типа, сейчас я гляну, какие у меня каналы в Телеграме. Ну-ка. Channels. Типа, да, вот есть ForWeb, есть веб-стандарты, а все остальное не про разработку. Кек. Ясно. Ну ок, если не сложно, приложи, пожалуйста, ссылки, может быть, к методичкам. Слушай, еще вопрос от меня есть. Ты использовал сейчас для верстки методологию BEM. Если бы ты использовал CSS-модули или писал при помощи Styled Components, какой принцип именования и иерархии компонентов ты бы использовал? То есть, чтобы те же самые стили все объявить. Потому что там тоже компонентный подход, в принципе, это довольно для нас актуально. BEM, я думаю, легко мапится, но как? На примере какого-нибудь из классов можешь показать, как бы он превратился в CSS-модули или в Styled Components, примерно? Да. Вот, допустим, я про радио уже заикался. Сейчас мы просто возьмем радио, стащим, создадим какой-нибудь новый файл, радио модуль CSS. Как там правильно? Точка модуль. Давайте так напишем. Что у нас здесь будет? Я, во-первых, в таких вот случаях
когда мы описываем, сбрасываем браузерные стили, я здесь могу спокойно написать li. Ну, типа, мне здесь пофигу, я задам класс радио на корневой блок компонента и поехали. Все остальное вообще пофиг. Здесь корневой, собственно, элемент, окей. Вот тут можно сделать так. Либо, если у нас разные инпуты могут быть, то можно написать просто input, и потом этот класс придавать, собственно, инпутам. И здесь то же самое. Я просто убираю префикс и использую нужный класс. То есть, по сути, это тот же самый BEM у меня как бы остается, просто без лишних префиксов. То есть Но они становятся не нужны, потому что и так изолируются в рамках одного файла, одного модуля. То есть код, по сути, точно такой же, просто нет лишних префиксов. Ну и в некоторых случаях я могу теги заюзать, потому что, ну, а что, типа там, не знаю, внутри списка у меня вот так. Внутри списка у меня точно не будет ничего, кроме li, прямым потомком, так что вообще без проблем. Вот. И если чуть более сложный вопрос вот по поводу styled components, как бы оно преобразилось в таком О. случае? Ой, сейчас. Это ж как там был-то? Radio.style.ts, по-моему. Ну, например, TS пускай будет. Export const, что там у нас есть? Вот, например, есть радио. Угу. Come on. Объясни, пожалуйста. Это styled UL. Поехали. И здесь будет описание тех стилей, которые нужно сбросить у радио. Причем можно внутри туда же напихать там li, ему тоже сбросить там list style none, сделать padding 0. Ну, а дальше зависит от того, типа, что я хочу сделать. Ну, собственно, если я использую style компоненты, я знаю, что у меня все будет внутри в рамках, собственно, компонента. Поэтому вот эти стили я перенесу вот сюда. Здесь можно какой-нибудь комментарий оставить, что, типа, собственно, layout, например. Дальше указываем инпуты. Собственно, можно взять, передать сюда input. Если я указываю конкретный input, ну, например, я хочу указать только input с типом checkbox, можно указать type checkbox. Либо, если вдруг у меня есть какие-то классы дополнительные внутри, то можно прописать там input тоже. То есть ты больше бы рассчитывал на вложенные селекторы, насколько я понимаю. Но в принципе подход, если мы берем вот предложенную тобой BEM-верстку и в тупую каждый из классов переделываем в экспорт отдельного компонента, в принципе, ну, убирая, естественно, весь BEM-синтаксис, все равно было бы нормально. То есть вообще без проблем. Можно и так делать, и так делать. Только здесь, наверное, будет радио, потому что с большой буквы, потому что я это буду использовать как компонент отдельно, собственно, да. И без проблем можно также написать input. Будет там export const input равно style input. Ну и там прописать ему нужно, какой именно input, что это типа чекбокс и все такое. Там это правильно делается. Чекбокс или... Я уж не помню синтаксис, но что-то такое. Вот. Он описывается, собственно, дальше можно прописать все стили. Да, можно спокойно префиксы убрать, оставить классы, сделать экспорт для каждого. Вот, но я стараюсь в styled компонентах все-таки как-то внутри все складывать, чтобы был один экспорт, потому что не знаю, почему мне не хочется экспортировать каждый из этих элементов отдельно. Либо если я это делаю по какой-то причине, то они должны быть более-менее самостоятельными сущностями. Вот, типа лейбл, наверное, можно вытащить, input можно вытащить, в принципе, да. А все остальное... ну тут больше ничего и нет. Ну, то есть, если я правильно понимаю логику, то блоки становятся компонентами. Все, что внутри, ты объявляешь стили при помощи вложенности. Да. Ну, то есть мы как бы инкапсулируем все знание о том, как должно это выглядеть внутри одного компонента. Ну, собственно, компонентный подход, да. Понял, логика понятна. Спасибо большое, Саш, за воркшоп. Я думаю, я уверен, что это было очень
полезно нашим студентам, зрителям. Ребят, спасибо всем, кто пришел сегодня на стрим. Я думаю, что сейчас будем завершаться. Если что, будем завершаться. В общем, всем спасибо. Саш, тебе отдельно еще раз огромное спасибо. Стрим очень классный. Респект. Был рад. Круто. Кстати. Всем пока. Всем пока. Спасибо, что позвали.